Інформаційний партнер показу нове страны, время, время свободных людей, група фармацевтичних компаній Лекхім. Гарантія ефективності, якості та безпеки від професіоналів. Лекхім. Збережемо здоров'я разом. Сьогодні на першій шпальті. До чого призведе банкопад? Чи потрібно було НБУ закривати стільки банків? Закрито 74 банки. Можливо, будуть іще. Ми не знаємо, але ми точно знаємо, що хворі банки є загрозливими для сектору і для і для економіки. Як тепер працюватиме банківський ринок? Анічна європейського банку имеють определенне приємство, об'єктивне преимущество. і які наслідки це матиме для кожного з нас. Кредитування буде всего, в таких отраслях, всего, як агросектор, подребітерське кредитування. Ну і ще одне. Особливий погляд на роботу банківського ринку від Майкла Щура. За моей спиной находится офис скандально известного банка Михайловский, который Национальный банк вывел с рынка в прошлом месяце. Кроме Михайловского, за последнее время были закрыты банк Рещатик, Фидобанк, Смартбанк и еще с десяток финансовых учреждений. Большинство экспертов говорят о второй волне банкопада в Украине и предсказывают, что уже до конца этого года с рынка уйдет еще десяток банков. Последние два, там, ФИДА Михайловский, я считаю, что э, правильно и что выжидали какое-то время, давали возможность им э, спасти ситуацию, в том числе акционерам, вот. но менеджмент повел себя неверно. Э, к сожалению, менеджмент и акционеры банков, э, они, особенно с украинским капиталом, они недооценивают элементы транспарентности. Если мы проанализируем те 11 банков, которые были выведены в этом году, то э, некоторые из них были выведены потому что не было подтверждены собственники этих банков, легализированы. Некоторые по вопросу финмониторинга, некоторые по оттоку средств, либо, скажем по-другому, в отказе поддержки акционеров этих банков. Вот где-то в районе от 10 до 20 банков, я думаю, что до конца года еще уйдут с рынка. Это ожидаемо, прогнозируемо, и с этим подделать ну, вряд ли что-то можно. Да, пожалуй, выиграют те банки, которые остаются на рынке, в том числе там, или в первую очередь банки СССР капиталом и государственные банки, которые смогут э, переманить себе этих клиентов на э, более выгодных для себя условиях. Чтобы а, а, з'ясувати, как сами банкиры оценивают то, что происходит на рынке и до чего все это приведет, мы обратились к руководителям сразу трех больших банков. Наш банк э, Украины, он устроил такую довольно большую, они называют это реформу банковского рынка. Одни довольны, другие нет. Говорят, что закрыли большое количество банков, это минус. Другие говорят, что очистили банк от каких-то ненадежных банков, это плюс. Как вы сами оцениваете вот все, что произошло за последние два года на украинском банковском рынке? Я оцениваю действия Национального банка очень положительно. Меня ситуация напоминает, вы знаете, э, тому, что есть... Э, больной человек, например, болеет раком, э, все понимают, что э, для выздоровления надо применять э, химиотерапию. Это хорошо или, или, плохо? Конечно, очень тяжело отвечать на вопрос, потому что на самом деле это больно. Да, но это единственный выход из ситуации. Э, я думаю, что очищение банковской э, системы – это единственный выход из сегодняшней ситуации. Это нельзя оценивать хорошо или плохо, потому это больно, но единственный путь, путь в выздоровления. В целом, конечно, можно говорить о том, э, надо было бы заболеть раком, можно ли бы жить как-то по-другому, -по бросать курить, но уже поздно об этом говорить, потому что э, вопрос сейчас только о том ищем ли мы путь из этой ситуации или, или нет и я, я сам считаю что обязательно надо, обязательно надо искатьных замечаний в крыинской банковской системе что э, стоимость кредитов все таки остается очень высокой и многие компании не могут э, позволить многие бизнес проекты потому что ну, просто не хватает заплатить банковский процент что по вашему нужно сделать для того чтобы э, в украине стоимость кредитования была ниже. Ситуация сейчас по сравнению с ситуацией после кризиса 2008, 2008 года намного, намного лучше. То что, я, то, что я вижу, банки, как, как, минимум в нашем конкретном случае, научились на своих, своих ошибках. И сейчас мы работаем с клиентской, с клиентской базой, которая намного надежнее в этом, в этом плане. И поэтому мы э, э, можем уже э, позволить себе увеличивать активность, на, э, увеличивать активность на украинском рынке. Но все-таки это, э, это только наше, наше желание работать активно и активно активнее нас ограничивает спрос и как вы говорили или как задали вопрос спрос в первую очередь зависит от от стоимости стоимости кредитования поэтому получается какой-то замкнутый крут, очень тяжело найти выгоды из этой этой ситуации я еще добавлю бы что налоговая система или система налогообложения тоже препятствует налоговая законодательство сейчас такое что Учитывать резервы нельзя, если у вас в целом они выше, чем 25% всего портфеля. У любого, в моем понимании, у любого хорошего банка резервы выше 25%. В нашем конкретном случае или в других иностранных хороших банках это около 50%. Потому что это результат, результат проведенного проведенной работы, когда у вас есть уже капитал, у вас есть ресурсы, чтобы списывать проблемную задолженность. Это вот эта уникальная ситуация на украинском рынке, которая произошла э, как последствие стресс-тестирования национального, национального банка. Но потому что резервы выше 25%, резервы, которые мы формируем сейчас, нельзя учитывать в налоговой базе и э, это искусственно увеличивает налоги. Налоги мы платим сейчас не из прибыли, а платим из капитала. К чему это приведет? Это приведет к э, тому, что вы кредитуете только сами э, надежные заемщики, потому что не действует этот принцип риск-ретерн. Э, э, когда вы работаете в нормальных условиях, тогда вы понимаете, что у одного клиента риск, например, один, но доход 2 у другого клиента риск 2, но тогда доход будет 4. но в этом, в, этом в этом конкретном случае, когда я вот резервы вот эти два не могу учитывать, мне надо будет постоянно платить, платить налоги из, из капитала. И я понимаю, что это очень сложно, но вывод, вывод такой, что налоговое законодательство, на самом деле мотивирует, абсолютно не мотивирует к кредитованию, а если вы все равно хотите работать, потому что это, конечно, естественное желание любого банка, если я уже на рынке, тогда я хочу работать, хочу кредитовать, тогда мотивирует тому, чтобы меня кредитовать только самих самых надежных заемщиков. И это, это, это проблема, потому что самые-самые надежные заемщики, они всегда нашли и всегда всегда находят э, инструменты финансирования. Здесь э, нужны меры, которые позволяют э, кредитовать широкую массу э, потенциальных, э, потенциальных клиентов. Поэтому э, эти вопросы решаемые, э, но я думаю, что -за, в целом из-за внутриполитической ситуации они решаются очень-очень медленно. Я неоднократно говорил о том, что Нацбанк в, прошлом, в конце прошлого года заявил, что у них 21 законопроект в Верховной Раде, а на предыдущей встрече они сказали, что у них 20. Это означает, что один одобряется только... одобрится только один, один законопроект. По вашему мнению, сколько банков реально нужно украинскому рынку? И в этой связи, что это должно быть за банки? То есть, например, там, какое соотношение должно быть, скажем, местных и э, крупных международных банков? Э, может быть, э, если это международные банки, то какого рода банки здесь лучше всего могут себя зарекомендовать? Конечно, европейские европейские банку имеют определенное преимущество, объективное преимущество. Почему? Потому что они приносят э, ноу-хау с одной стороны. С другой стороны, они всегда могут рассчитывать на, на, поддержку материнской компании. И на самом деле мы и рассчитываем или пользуемся поддержкой материнской компании практически каждый, практически каждый банк в топ-20, выполняет свои обязательства рекапитализации, это, но рекапитализацию делают материнские, материнские банки и вкладывают существенные деньги в свои украинские дочки. Но в нашем конкретном случае мы увеличивали капитал в прошлом году почти на 200 миллионов долларов. Очень существенная сумма. Программы «Перша шпальта» Компания «Авангард» – лидер аграрного рынка Европы. Назвать точное время, когда в стране завершится банкопад, а банки начнут кредитовать по приемлемым ставкам, не берется никто. Слишком сложная эта задача. Она зависит и от макроэкономических показателей, и от НБУ, да и от самих банков. Поэтому нам приходится довольствоваться разъяснениями и прогнозами на ближайшие 3-6 месяцев. За таким разъяснением мы обратились к председателю управления одного из крупнейших банков страны. Як ви взагалі оцінюєте ту реформу, яку вже понад півтора роки в Україні проводить Національний банк? Які результати до чого вона призвела, на ваш погляд? Банки, які пройшли кризу 8-9 років і не зробили висновків, не поправили капітал, не, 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 не зробили відповідні заходи по е, посиленню контролів і зменшенню ризиків, вони кризу 2014 року не пройшли. Закрито 74 банки. Можливо, Ще ми не знаємо, але ми точно знаємо, що хворі банки є загрозливими для сектору і для економіки. Реформу національного банку дуже схвалюють на заході, дуже схвалюють професійна спільнота. А натомість економісти, навіть підприємці, навіть великі підприємці вважають, що ну що вони роблять щось не те, чому чому така чому так відрізняється погляди? Чому всі не не бачать цих позитивних кроків національного банку? Перша причина, що в Україні, я так думаю, все-таки є дефіцит професійної експертизи. Це показав, наприклад, нам е показала конференція, що була минулого тижня, е дослідницька конференція центральних банків. Тобто, у нас є експертиза, високоякісна експертиза стосовно оцінки, де знаходиться фінансовий ринок, або грошовий ринок, або валютний ринок, і де він може бути, і є. Набір і формул і знань і умінь, як прорахувати один із кращих сценарій. І є практика обговорення, яка базується переважно на анекдотах, історіях минулого, а от я колись у 2001 році зробив таке, чому ми не можемо робити таке? Не можемо, друзі ми. Друга причина, що би я сказав, це в тому числі і банківський сектор, як такий. Якщо 74 банки закрито, то я уявляю, що всі 74 банкіри виступали проти закриття. І я вважаю, що це теж непрофесійно. Але дивіться, у нас не вистачає, ви кажете, експертизи у професійному середовищі. Що вже казати про широкий загал про населення. Люди дезорієнтовані. Вчора цей банк рекламувався, сьогодні він вже закривається. І як взагалі в цій ситуації обрати банк? Як, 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 якому банку довіряти зараз? В Україні є надійні банки, така буде моя відповідь. Є надійні комерційні банки, у яких є капітал, в яких інвестори. Заявляють про підтримку банку і внесення в капітал, раз і є держава і державні банки, де інвестори, держава заявляє про внесення грошей в капітал. Це є критерій. А хотів би вас запитати про ринок. У нас є такі, наче змішані сигнали. З одного боку, ми вже чули інформацію про те, що Джордж Сорос розглядає так, в перспективі можливість купівлі банка тут. З іншого боку, російські банки всі зменшують свій бізнес і виходять з України. Так, український ринок зараз він перспективний для входу нових банків чи ні? Чи це все ну, політичні це, ігри? Ні, це не ігри. поодинокі випадки є і можуть бути. Наразі немає причин для того, щоб сказати, що є масовий інтерес для придбання українських банків. Перше його немає в світі. Тому що банківська індустрія знаходиться під великим пресом або тиском регламентів, і для заробітчанства все менше і менше простору є. Банки не є високодоходними інститутами сьогодні. Часто демонструють навіть збитки, в зв'язку з тими явищами, що ми з вами говорили. Це то Україна не є виняток. Плюс в Україні високі ризики політичні, і військові і економічні. Тому очевидно, ситуація не є привабливою, щоб сказати, що масово може бути інтерес до українських банків. Але ті ж інвестори, які полюбляють високий ризик, як Сорос, Ну я думаю, що він напевно є світне відомий інвестор, можливо, з таким підходом. То очевидно, що для високоризикових інвестицій Україна може бути Ще деякий період часу цікавою. Хоча це ці ризики зменшуються, процентні ставки йдуть вниз. Ви кажете, будуть знижуватися депозитні ставки, будуть знижуватися кредитні ставки. А коли це відбудеться? Коли кредитні ставки дійсно відчутно понизяться? Є більше ніж два, але назву два основних фактори, які на це впливають, і тоді відповідь на запитання, коли фактор макроекономічна стабілізація і з параметрів є інфляція. Це на цей рік 12%, це 42-12%. Це буде мати вплив на процентні ставки. Прямий. То ставки по депозитах йдуть вниз, вони вже йдуть і будуть йти далі, і по кредитах теж. А друга, друга причина це інституційна. Банки ставлять різні ставки. Сьогодні палітра чи горизонт ставок від 0 до 25 гривні. От, очевидно, що немає середньої температури по лікарні в таких випадках. Вона завжди вища, ніж середня. От і чим менше буде цей горизонт ставок, означає чим менше буде цих банків хворих, тим ближче ми всі будемо до середньої ставки. А середня ставка ну має бути внизу нижче ніж ніж інфляція е, або дуже близько до тої. Тому ми можемо очікувати зниження ставок у випадку, якщо макроекономічні всі наші прогнози нас будуться. Високий рівень е, очікувань у нас на це вже в цьому році. Цьому році в цьому наступному році ми всі йдемо в цей one-digit, то одна цифра вісім. Це означає ставки можуть бути one digit, в по вкладах. Це означає, що по кредитах наступного 10%. Так. Да? По кредитах буде. Ну можна очікувати 14-15%. І це вже я вам скажу для масових споживачів. Це може бути тим важелем для масових кредитів, особливо в малому підприємництву і як ми його називаємо, малий середній бізнес. Вот такие вот ларьки, где можно занять определенное количество гривен до зарплаты, теперь открыты по всей Украине. Вместе с системами онлайн-платежей, а также финансово-техническими компаниями, они уже составляют определенную конкуренцию банкам. Причина их успеха – минимум контроля со стороны Национального банка и минимум требований клиентам. Так кто же победит в этой битве? Разгромленные НБУ банки или мелкие ларьки, вроде того, что за моей спиной, а также финансово-технические компании, системы онлайн-платежей? Об этом в третьем интервью нашей программы. Если мы говорим сейчас о стоимости кредитования, вот она касается Украины чрезвычайно высокой. Есть даже точка зрения, что того, что банков стало меньше, она ну, не может опуститься, потому что конкуренция снизилась. Как вы это оцениваете? Действительно, может ли быть кредиты дешевле? И если так, то что для этого на самом деле нужно сделать? У количества банков не влияет, то есть это вещи не взаимосвязанные. Стоимость кредита и количество банков это вещи не взаимосвязанные, потому что что влияет на стоимость кредита? Если говорить схематично, это три таких основные составляющих части. Это стоимость привлеченных ресурсов, банковская маржа и цена риска. И снизить стоимость кредита можно только влияя на каждую из этих основных составляющих. Если пройтись по каждой из них, то стоимость привлечения это основная такая составляющая. Да, мы э, говорить о том, что мы можем мечтать о кредитах под 3-5% годовых, годовых, привлекая депозиты под 21, 23, 25%, ну, это утопия, это нереально. Что может быть сделано в этой части? Многое уже делается. Вы знаете, что совсем недавно Национальный банк опять понизил учетную ставку. И это тоже, безусловно, положительный фактор, который положительно повлияет на стоимость привлечения ресурсов. Но это недостаточно, потому что влияние ставки ключевой этой ставки, оно не такое значительное, как хотелось бы. Для того, что что еще может повлиять на стоимость привлечения, это усиление доверия к банковской системе. То есть банковская система, доверие к банковской системе должно быть таким, чтобы э, население, люди вынули наконец-то деньги, которые у них там под матрасом где-то дома хранятся, и понесли их в банк под меньшую ставку, понимая, что в банке они будут храниться, будут более защищены, даже под низкую процентную ставку, и они будут храниться дома. Если говорить о марже, то маржа на сегодняшний день вообще это общая мировая тенденция снижения маржинальности банковской. И Украина здесь тоже не исключение. И банковская маржа на сегодняшний день достаточно низкая, и тенденция к ее снижению продолжается. Что банки для этого делают? Банки пытаются каким-то образом компенсировать развивать другие сервисы, предоставлять клиенту другие сервисы для того, чтобы компенсировать недополученные доходы на низкой марже. Но, поскольку маржа уже и так низкая, здесь ресурс, конечно, очень ограничен. И влияние изменения маржинальности на общую процентную ставку, на общую стоимость кредита, оно тоже несущественно. И третий фактор, я, он, наверное, на сегодняшний день, возможно, самый важный. Это цена риска. В той ситуации, в которой находимся мы, с, той, с тем уровнем защиты прав кредиторов и инвесторов, которые есть в Украине, естественно, все банки закладывают процентную ставку цену риска, которую они имеют при кредитовании. И вот как раз здесь есть такой резерв и такой ресурс, где при улучшении экономической ситуации, при улучшении ситуации защиты прав кредиторов, банки будут все меньше и меньше закладывать вот эту цену риска в процентную ставку. Если говорить о прогнозе вашем дальнейшего развития банковского рынка, то с чего ожидать в ближайшие год-два? И чем все это закончится? Ну, с моей точки зрения, я бы не ожидала какого-то большого банковского бума. Если мы говорим о таком горизонте 2 года, да, то большого банковского бума, с моей точки зрения, в Украине не будет. Продолжится, если говорить о основных тенденциях, которые будут в эти 2 года, то вывод слабых игроков с рынка продолжится. Это факт, сколько их будет, сложно сказать. Прежде всего, потому что стресс-тестирование и диагностика, и составление планов для капитализации остальных, Банков небольших, да, она еще только началась, то есть результаты ее неизвестны. И вполне очевидно, что э, результаты будут такие, что не все банки смогут каким-то образом э, в этой ситуации выжить и побороть. И количество игроков, безусловно, будет сокращаться, но оно будет сокращаться не только за счет вывода слабых игроков с рынка, но и за счет консолидации, то, о чем мы говорили. Э, Второй такой тенденцией будет то, что банки выжившие, скажем так, те, которые останутся, они будут сконцентрированы на выполнении планов докапитализации, которые они подписали с Национальным банком, на увеличении своего капитала, на расчистке своих портфелей от токсичных активов и, в общем-то, на подготовке, так сказать, к какому-то такому дальнейшему развитию. В принципе, я ожидаю какое-то оживление на рынке кредитов. Потому что банки, для того, чтобы банку выжить, он не может не кредитовать. То есть та ситуация, которая сейчас сложилась, она не хороша не только для бизнеса, но и для банков. Да, оживление кредитования будет, прежде всего, в таких отраслях, скорее всего, как агросектор, потребительское кредитование, но это не будет тоже бумом. То есть банки будут очень взвешенно подходить и осторожно к этому всему вопросу. И все это будет, естественно, очень зависеть от экономической ситуации, от того, как сможет расти экономика и, от, конечно, от платежеспособного спроса на кредит. Потому что есть очень большая разница между спросом на кредит и платежеспособным спросом на кредиты. Что еще будет, с моей точки зрения, ужесточиться конкуренция между банками и финтехкомпаниями? Это тоже такая горячая тема, которая обсуждается. И сейчас это немножко напоминает на такое перетягивание одеяла. Банки считают, считают, что им ничего не угрожает, они могут сидеть спокойно. И финтехкомпании считают, что завтра банков уже не будет, и все сервисы клиент может получать через финтехкомпании. Но на самом деле, правда, посередине, и банкам придется искать, и банк и финтехкомпаниям придется искать какие-то модели эффективного взаимодействия потому что, прежде всего банкам. Почему? Потому что вряд ли в два грядущих года банки смогут инвестировать какие-то значительные суммы на развитие новых технологий самостоятельно. А развивать это все нужно. Ну и еще на какой тенденции хотелось бы остановиться, что банки будут продолжать работу по выведению сервисов онлайн, по увеличению количества сервисов, которые предоставляются онлайн и и оптимизировать свои затраты на содержание отделений и инфраструктуры. То есть вот это такие тенденции, которые я вижу. Экономичный разбир полетов от специального корреспондента первой шпальты Майкла Щура. Эта программа, как и весь наш сегодняшний выпуск, посвящена банкам. И начнем с цитаты э, главы ОТП банка э, Тамаша Фракковача, который э, вот таким странным образом э, оценил все происходящее в банках и, собственно говоря, э, необходимость их очистки. Смотрим. В Будапеште есть очень красивый бульвар. Называется Андраши. Э, красивые старые дома э, и высокие дерева. я помню, что в конце 90-х годах вырубили это дерево. И, конечно, все были как-то возмущены. Как может быть, что там высокие дерево, я не знаю, еще сто 100 лет их вырубают. Но они были э, достаточно умнее и оставили пень, чтобы вы смогли потом смотреть, что они же изнутри были уже как-то что они были как-то уже больные, поэтому их надо было вырубить. Потому, когда Национальный банк э, вводит временную администрацию или принимаются решения о ликвидации банков, было бы замечательно, если все вкладчики или любой э, человек, который интересуется, э, э, смог бы посмотреть на, на пень да, и увидеть, что, что, на самом деле находится или находился в этом, э, в этом банке. Знаешь, Олег, я думаю, что дивиться на пеньки Нема змісту, тому що клієнти банків і так першими дізнаються, чи їхній банк трухлявий, чи їхній банк порожній. Я би краще дивився на головних дятлів цих банків. Дятлов? Ну так, дятлів. Дятли це ж благородні птахи. І вони повинні боротися зі шкідниками на деревах, з короїдами, щоб дерево росло, збільшувалося. Ну, але схоже, що цілий ряд банківських дятлів, банківських дятлів не впорався з цією функцією. Ну, наприклад, як головний дятел банку Михайлівський Ігор Дорошенко, ну, або головний дятел Дельта банку Микола Лагун. Я тобі більше скажу. Цього року короїди і шкідники так розійшлися, що з ними не зміг впоратись навіть такий накачаний дятел, як Андрій Оністрат з банку Національний Кредит. Чи то ці головні дятли надто сильно задовбали власні банки дерева? Що то шкідники і короїди і справді дуже сильні. Ну, але в результаті маємо, що їхні банки зрубано. Більше того, дятли з Національного банку підозрюють, що головний дятел банку Михайлівський зовсім не дятел, а короїд. А Зараз ми поговоримо, зараз ми поговоримо про зв'язок зворотній між банками і клієнтами. Небачених висот у цьому плані. Досяг Сбербанк Росії, ось як виглядав його логотип раніше. Клієнти банку попросили замінити старий логотип, і вони намалювали свій ескіз логотипу банку. І що ви думаєте, банк проігнорував це прохання клієнтів? Ні, він пішов їм назустріч, і ось як логотип Сбербанку Росії виглядає зараз. Отже, перше місце у номінації найбільш клієнтоорієнтований банк я віддаю Сбербанку Росії. Група фармацевтичних компаній «Лекхім». Гарантія ефективності, якості та безпеки від професіоналів. «Лекхім». збережемо здоров'я разом. программы «Перша шпальта» – компания «Авангард». Лидер агро. Ак...